чем все ближе к погосту. Я принес вдове сок и себя вдове сок. Мне дали в нос и переносится на сантиметр переносится. Давайте похлопаем. Об автопроме нашкодили, наладили, нашкодили, наладили. Жена устроила проверку и задала вопрос проверку. Я, отвечая, дал промашку и рассказал жене промашку. На руке своей, на ноге, да нет, на пятой своей конечности. Я использую наногель, и она прикоснется. На грядке не трепки, а в репке вся сила, не хуже не трепки, жена голосила. Маленькая трагедия большого филолога. Вот заначка вся достата из-под стельки, от туфля не хватает мне достата 93 рубля. Вперед зуинный молец, в желудке играет кларнет. Пожрать на природе отрада великая, желудок резвится на скрипке пеликая, ведь мясо у дуба варимое, такое у дуба варимое. Что-то там еще можно так, каламбурчик какой-нибудь прочту еще. Я держал в тепле щенка, чтобы пел, как лещенка, но взяла тоска щенка и теперь в качестве. Еще же в серии «В огороде пугало на ворону пугало» звучал раскат из ста, лишь один раскат из ста. Немножко об алкоголе. У меня еще есть время? Один душ не кончился? Огромный булыжник на горб, водрузив, хлебнув коньяку и кагору, гляжу, поднимается бодренько в гору Сизиф. Вот, а закончу тогда классиками. Как мало пройдено дорог, как много сделано ошибок, сказал ходок, жуя хот-дог, и Адидас сменил на Рибок. Браво! Спасибо! Субтитры